пока ты собираешь себя по кускам, склеивая остатки рассудка. Он с друзьями по всем барам и кабакам гуляет, а в трубку тебе сухое пока. Извини, дела нет ни минутки. Пока ты плачешь и ждешь его до утра, оборвав все телефоны мира, он обнимает другую, как и вчера, и даже ни разу тебя не вспоминал. А ты считаешь его кумиром. Пока ты вновь унываешь от лживых слов, веря всем его обещаниям, он давным-давно списал тебя со счетов. Искренность вовсе не про него, и любовь — это всего лишь страсть и желание. Пока он обнимает другую снова, и в темной ночи сияют тела, он даже представить не может, что дома ты в глухих четырех совершенно одна. Ждешь и сгораешь, как спичка, дотла. Может быть, он все же поймет через время, насколько ему была дорога та, кто правда ждала и всерьез любила. А ты гордой походкой пройдешься мимо, улыбнувшись, скажешь ему: пока. Для тех, кто чувствует.